Говоримо в студії, поки набираємо Сергія з Миколою Золотарьовим, координатором групи зі звільнення полонених організації Патріот Волонтерський. Доброго вечора вам не вперше бачимо в студії. Ви були тою організацією, яка власне допомагала звільненню Козьминих. Чули ми від вас, що будуть міняти його на п'ятьох полонених, що намагаються знайти. Зараз повернемось до розмови з Сергієм. Цих п'ятьох полонених на обмін, але все ж таки звільняли без обміну. Як це вдалося? Ну, на сам, самое первое, это, конечно, огромная благодарность Петру Алексеевичу Порошенко, потому что не, без его бы участия в этом процессе, я думаю, что никакого бы успеха бы, никто бы не добился, потому что решалось все на очень высоком уровне. На самом деле решали не волонтеры, потому что, ну, к сожалению, волонтеры ⁇ это всего лишь волонтеры. И у многих полномочий у людей нет, хотя очень многие волонтеры занимались вопросом, попытками освобождения Олега Кузьминных. И, собственно, вот, этот, вот эта передача ⁇ Освобождение Олега ⁇ вот, это заслуга, в первую очередь, президента Украины. Действительно, его ни на кого не меняли, действительно, его просто освободили и все. Были, конечно, изначально такие слухи, были такие предложения его менять на несколько людей, но в последний момент это все было уже как освобождение. Продолжим разговор с Миколой. Сергей, у нас есть снова на связку. Сергей, чуть-чуть вы, вы нас? Да, Був просто були проблеми зі зв'язком. Скажіть, от каже нам Микола Золотарьов з групи Золотар Патріот, Золотаренко, перепрошую, з групи Патріот, що, в принципі, мав останні дні можливість ще, коли був в полоні, спілкуватися з родиною ваш брат. Чи був у вас з ним якийсь зв'язок? Чи могли ви йому щось передавати там в полоні? Чи якось контактували з братом? Так, да, ми розговорювали. Я, Нікола, не віжу, але цілі спасибо за його труд і Радія. Ми зі зем розговалювали. Тоже тут є забувані. Ну, і ми всім розговаривали. Последній, навіть місяць, ми всім Угу. А є така інформація, в нас що вимагали від бойовики грошей. Чи правда це? факты, да, я заносил, передавал определенную сумму денег, но это типа, более было для... Там очень тайно под браком. Олег позвонил, попросил передать на ту сторону деньги, и я передал. Это была, я так понимаю, не очень большая сумма. Ну, это не огромная. Для выкупа маленькая, для благ как бы, большая, ну, не огромная сумма денег. Сергій, ще одне питання: знаємо, що вашого брата була пошкоджена нога, а ще як його брали в полон. Як зараз, в зарі його стан здоров'я, знаємо, що ну не дуже себе добре почуває нахидай убралі пліна не була пошкоджена. Это слова даже тех ребят, которые были с ним в плену и когда они вместе поступили. И даже на тех видео, которые сняты днр каналами 20 января, там четко видно, что Олег хорошо ходит. Сейчас Олег, он гуляет. Он хромает, ему тяжело ходить, ему тяжело съебаться. Это же все будет потом, я вам скажу честно, завтра все будет видно. Ну, Но он очень сильно похудел, у него появились седые волосы, хотя он ну, лысоватый, но у него видно седые волосы. Що ще планує брати після цього всього? Зрозуміло, що треба полікуватися. Зрозуміло, що треба побачитись з родиною, відпочити. Але от дійсно маємо інформацію про службу. І я так розумію, що ще знаходяться ж бійці і 81-ї бригади в полоні також. Чи буде займатися якось допомогою в їхньому звільненні? Я не можу не мій інформацію адміна без топ зімки держати. Я не Дякуємо, Сергію, і вітаємо вас з тим, що нарешті от побачилися з братом після такого довгого його полону. Насправді, я думаю, багато з українців чекали Олега Козьминих. І навіть ми спілкувалися з цими затриманими. Представниками головного розвідувального управління а в госпіталі а біля госпіталю були бійці 81-ї бригади. Також і дуже хотіли, щоб поміняли їх на їхнього командира бригади на кузьміних. Але на щастя, от вийшло без обміну. Але це дуже насправді дивно. Що при тому як затримують гріушників, так все таки віддають без без обміну такого ну важливого в'язня, скажімо ну, скажем, Скажімо так, тон тонкості тонкості переговорів в плані в. Петра Алексеевича я не знаю. Я знаю, что они длились определенное то же время. Вот. Но в том, что наших бойцов отдают без обмена, это, в принципе, ничего удивительного. Буквально несколькими днями перед этим мы тоже освободили, мы не меняли двух бойцов 8-го батальона Национальной гвардии. Вот. Мы тоже договорились, провели, скажем так, беседу и вывезли их с территории ДНР, которые они были в плену, это еще с, ой, с, с Дебальцевского плацдарма, и вот они на сегодняшний день тоже на свободе. И это не первый случай. ребят, которые сидели вместе с Олегом, с его же батальона и со 128-й бригады, которые были с ним в одном же в одном месте, мы освободили несколькими месяцами ранее, тоже без всякого обмена, это была тоже просто передача. Мы поехали, договорились и забрали. Собственно говоря, это был февраль, февраль, март месяц, если, если не ошибаюсь. Потому что 20 числа Олег попал в плен. 21 мы уже знали место. 22, -го, 22 -го числа я уже был в Донецке. Вот, имели возможности поговорить с Олегом. Он туда первый раз позвонил жене, вот, пообщался с женой. Вот. Ну, собственно говоря, с того момента наша группа начала активно заниматься возможными поисками диалога или еще чего-нибудь, или обменного фонда. Собственно, Олега, это очень долгое время не удавалось на самом деле. И я же говорю, что наша группа пыталась неоднократно договориться об этом обмене. Но видите, все-таки. Выше, в высших эшелонах власти решается все гораздо проще. Есть да какие-то дополнительные да. рычаги и влияния? Естественно. А конечно. почему получается так, что вот одних людей удается освободить без обмена, а переговоры по другим пленным ведутся месяцами и никак не могут увенчаться. Да, успех. на сегодняшний день есть тоже немаловажные, скажем так, моменты и люди, которые находятся еще с Иловайского котла, это Дмитрий Кулиш, семерка, вот, он сейчас есть находится... Один, Конечно, есть еще котла. Конечно, есть еще тоже боец батальона Донбасс, Скачков, позывной Сэм, вот, они тоже находятся, скажем так, в не самой радужной обстановке, они там находятся в так называемым подсудом Донецкой Народной Республики, сейчас ведутся активные переговоры по ихнему освобождению, в принципе, предварительно достигнуты какие-то договоренности я думаю что в ближайшее время все-таки удастся их оттуда вытащить напомню что это уже они сидят ну, с августа месяца вот и учитывая что у дмитрия кулеша есть и были соответствующие травмы и спины и компрессионный перелом позвоночника переломаны руки ноги сейчас уже слава богу если вы это можно назвать нормальное состояние то оно стабилизировалось и как бы он себя чувствует нормально но мы тем не менее продолжаем активно заниматься тем, чтобы как можно быстрее освободить его на свободу. Ну и, собственно говоря, остальных ребят тоже. Вот. Поэтому тут просто особый случай. Если остальные ребята попадают у нас в списки больших обменов, и мы знаем, что мы все равно придем к тому, что мы их освободим, вот, то с Дмитрием Кулешом точно так же, как и с Олегом Кузьминых, очень долго ведутся переговоры. Вот, на сегодняшний день результаты есть, но они очень-очень маленькие, скажем так, двигаемся практически в миллиметров. А, После этого опубликованного Насті International опублікованої доповіді, і про це ми з вами говорили про е, тортури і про навіть вбивства е, в е, ДНР. Чи змінилася якась ситуація, чи стали більше допускати до е, полонених, щоб там журналісти чи волонтери, чи будь-то бачили, що ну поводження менш більш нормальне, і ці люди живі? и через выдается там расследование. Я вам скажу так, немножко, конечно, все по-другому получилось. Вот, после нашего выступления, после передачи Amnesty International, после того, как мы общались с этой организацией, да, вот были скандальные моменты с Донецком, были недоразумения, почему мы такую информацию выдаем и почему мы ее говорим. Тем не менее мы объяснили, что нужно объективно расследовать любой, попыт любой случай с расстрелом, с убийством, с издевательствами. Uh -huh. Вот мое мнение, это надо делать на обеих сторонах, то есть не обязательно, скажем так, в одну сторону. Вот что касаемо допуска к людям, то я думаю, что нет, ничего не изменилось, все ровным счетом. Я бы не сказал, что допускаю журналистов для того, чтобы там показать, рассказать или там дают им сильно беседовать, это, этого нету, то есть это не появилось. Были, наоборот, спорные моменты, вот как раз, возможно, после выхода передачи, после того, как пообщались с Amnesty International, как они это опубликовали, было, наоборот, больше спорных моментов. Что такое спорный момент? Что ну, спорный вот... момент – это то, что… Та сторона говорила, что вот вы нам дайте доказательства, чтобы мы могли расследовать. Вот, обвиняете нас, там, бездоказательно обвиняете нас в том, что это были расстрелы. Хотя мы, в принципе, никто и не обвинял. Мы сказали, что должны специалисты показывать, был это расстрел, или это было убийство, или это было погибло от осколков. Вот. Мы только констатировали тот факт, что мы людей действительно забирали. Видели их живыми, а забирали мы их уже с плены мертвыми. Будем про это также говорить в нашей программе. Ще одного Юрія Сови полоненого, який був свідкомбисто Ігоря Брановицького бойовиком Моторолою. Останнє запитання до вас. От ми знаємо про і цивільних, які в полоні, досі. Зокрема, ми цікавимося долею постійно. Маші Варфоломієвої. Це журналістка, яка перебуває досі в полоні бойовиків так званої Луганської Народної Республіки. І журналістка Луганського видання Свободний репортер, яка працювала в окупованому Луганську, як, журна, як журналіст-фрілансер і фіксер для центральних ЗМІ. От, власне, вона досі, досі в полоні і звинувачують в співпраці з правим сектором і батальйоном Майдар. Шпіонажі і е, артилерійського огня. Е, так називаємої силовики ЛНР утверджують, що е, Марія Варфоломєєва фотографує здання на вулицях в Луганську, таким образом коректировала артилерійський удар По э, Луганску на самом же деле мы знаем, что э, Мария, собственно, оставалась в Луганске из-за своей пожилой э, родственницы, бабушки, э, и только поэтому, в общем-то, не выезжала. Э, к сожалению, после задержания Марии в э, январе. Э, 2015 года бабушка, не выдержав потрясения, скончалась. И вот теперь Мария уже несколько месяцев находится в плену. Боевики постоянно меняют требования по поводу ее обмена. Несколько раз эти обмены назначались, но до сих пор так и не состоялось. Ну, да, включает се... его в списки. Мы на сегодняшний и... день плотно работаем по ЛНР. Там немножко обстоят дела хуже, чем в Донецке в плане организованности. Вот, там в ЛНР находится также наш волонтер Гайдери Зоева, которая уже несколько месяцев назад тоже поехала вести гуманитарную помощь нашим военнопленным в ЛНР после Дебальцевского котла и тоже попала в плен, на сегодняшний день она сидит. Вот, списки действительно менялись уже несколько раз, были очень много недомолвок, менялись и списки, перетасовывались, выкидывались люди вносились другие люди. И на сегодняшний день пока ну, могу сказать, что мы на пути к вот, ближайшему обмену ПЛНР. Вот, переговоры мы ведем, но, к сожалению, пока есть конкретные даты, мы не называем, поскольку она каждый раз переносится. Когда уже вот-вот что-то готово, вот, в любой момент либо меняются списки, либо срываются. Є в нас на скарб зв'язку Ганна Руденко. Вона є редактором видання Свободний репортер, власне видання, в якому працювала Марія Варфоломієва. У неї власне запитаємо, чи є в неї якісь нові дані щодо умов утримання Марії Варфоломієвої, і чи хтось взагалі щось робить для звільнення Марії, ну окрім волонтерів, які намагаються включити її в списки. Зрозуміло пані Ганну, доброго вечора. Вам чи чуєте ви нас? Я, я вас бачу. Добрий вечір, я вас вишу. Скажіть, коли ви власне чули щось про Марію Варфломєви? Чи знаєте ви в яких умовах вона утримується? Ми знаємо, що її закидали звинувачення в шпіонажі, чи зараз якісь ведуться перемовини з луганськими бойовиками щодо її звільнення там з вашої сторони? Чи були якісь спроби? Ну, я лично не принимаю участие в переговорах, потому что специалисты в этой области порекомендовали мне как бы, в этот процесс не вмешиваться, потому что я действительно не являюсь достаточно компетентным для этого человеком. Постоянно, так или иначе, я пытаюсь общаться то с представителями ОБСЕ, то с земляками, которые находятся в Луганске, даже с представителями ну, противоположной стороны и... Периодически мне передают информацию о том, что Маша жила здорова и с ней нормально обращаются. Я отсюда не могу как бы оценить, насколько нормально это обращение. Ну, судя по тому, как она выглядит и общается в последнем сюжете, она действительно более-менее в нормальной физической форме. Я не могу говорить о ее психологическом состоянии. Анна, э... Оппоненты, насколько я понимаю, через своих агентов влияния попытались поставить под сомнение тот факт, что Мария работала журналисткой. Медийные организации попытались привлечь внимание к судьбе Марии, и вот возникла такая реакция. Я хотел бы услышать от вас, как от редактора, свободного репортера, подтверждение или опровержение того факта, что Маша работала у вас в качестве журналиста оппоненты могут там ставить под сомнение все, что им угодно. Маша работала с нашим изданием в качестве журналиста, в качестве волонтера на, журналист, ну, на волонтерских основах она освещала благотворительные мероприятия, мероприятия, которые проводили наши дружественные общественные организации. И точно так же она работала в качестве фотокорреспондента на очень многих мероприятиях. К сожалению, мы недолго Страдали из-за событий, которые развернулись прошлой весной в городе Луганске. Но она действительно в качестве фотокорреспондента освещала события, даже ездила в командировки в Киев на определенные мероприятия и работала по городу Луганску. Это правда. Ни с какими официальными запросами наши, так сказать, оппоненты ко мне не обращались. Я общалась с представителями Института массовой информации, я общалась с представителями ОБСЕ, офиса, который имеет отношение к прессе, и официально давала им этой информации. Никакие оппоненты ни о чем меня не спрашивали. Им там, конечно, начинают, наверное, лучше знать, как дела обстоят на самом деле. Ну вот, вот так ситуация. Дуже дякую. Ганна Руденко, редактор видання Свободний Репортер, була з нами на прямому скайп-зв'язку з міста Сєвєродонецьк-Луганська область. Власне, ну от бачимо, що так, журналістка насправді, але про долю Марії говорить насправді дуже мало. І, на жаль, і в українській владі, зокрема, там ні омбудсман, ні інші представники влади про якихось заяв про неї І не тільки представителі власті. К сожалению, у нас є. Печальная информация о том, что центральные СМИ, с которыми сотрудничала Мария в уже оккупированном Луганске, для которых она готовила информацию, также отказались э, участвовать в ее судьбе, отказались даже подтвердить э, факт сотрудничества. Останется вопрос до вас, что властно можно сделать в этой ситуации с помощью извинения? Розволощение? Да, нужно, во-первых, поднимать такую тему, это раз. Ну, Во-вторых, вот, ну, слава богу, в последнее время вот, начала наблюдаться слаженность слож... структуры, это и Министерство обороны помогает, и Служба безопасности Украины помогает. вот, И оно дает свои результаты, ну, собственно, как и освобождение Олега Кузьминых. Это, в первую очередь, слаженность структур. Я думаю, что если будет все продолжаться в таком же духе, будет у нас вестись такой плотный диалог со спецслужбами нашими, то это все будет очень быстро. Ее просто не в эти списки что, не На сегодняшний зараз. день ее в список вносили, насколько я знаю, только один раз. Один раз ее со списка убирали, ссылаясь на то, что действительно с ней еще не закончили так называемые следственные мероприятия. И когда следственные мероприятия будут закончены, вот она уже тогда в том случае пойдет на обмен. Она такая, там находится не одна, там, скажем так, волонтеров и людей Людей, не имеющих никаким образом отношения к вооруженным силам Украины, вполне достаточно. Вот. И а сколько? На сегодняшний день, по крайней мере, теми, которыми мы занимаемся, это пять человек. Это те, которые вот постоянно вот они, вот о них муссируются. Насколько, сколько может быть там находиться гражданских лиц, к сожалению, нереально посчитать ни в ЛНР, ни в ДНР, потому что на самом деле хватает патриотов на той стороне, которых вот просто сегодня взяли, там месяц подержали, отпустили, они в список к нам не попали. вот, это, невозможно зафиксировать. дуже дякую. Слідкуємо насправді за доволеною як військово так і цивільних полонених. Далі будемо слідкувати в наступних програмах. Дякуємо Миколі Золотаренко за роботу і всій групі Патріот, за те, що допомагає звільненні українських в'язнів.